На улице потеплело. Вчера был небольшой мороз. Сейчас идет мокрый снег. Маленький пруд кто-то выкопал. О, какой снег! Дорога есть, а с двух сторон вода. О, пойдем посмотрим еще чуть-чуть, куда эта дорога приведет. Надо же, какой снег повалил. Хлопьями и мокрый. О, провалился. Глубоко. Сейчас я пойду. У меня же не сапоги. Главное вот этот перешейк пройти. А летом здесь не пройти. Здесь воды. Ой, я провалилась. Блин. Утопилась. Да нет, у меня еще не сдержится. Вот так вот ходить тут. Здесь березняк. Куда идти? Ну, назад я точно не пойду. Ручей? Значит, здесь бобер живет. Здесь летом не пройти. Это плотина его. Видите? Работу бобра. Вот. Создал плотину, а из вот этой насыпи ручеёк. А где ж сейчас он сидит? О! Журчит ручеёк. Здесь живет бобер. А я и не знала. Да? Где-то у него там хатка. Хорошее местечко он выбрал. Здесь тоже заводь. А! Сыро только. Смотрите. Здесь только рек маленьких, ручейков. Там опять бобер сделал плотину. А здесь опять ручей. Течет, журчит. Откуда он бежит? Столько ручьев. Здесь мы провалились. Провалились. Идем дальше. Куда мы придем? Я не знаю. Какие заросли деревьев. Вот это у меня сегодня прогулка. Здесь ветром сломала. Там следы зверей. Вон дерево сломала. Недавно. Как пройти? И главный вопрос, куда? Как пройти? Как выйти? Фиг знает. А на деревьях капельки. Красиво. Вон там река и впадает, оказывается, в канал какой-то. Можжевельник. Красивый. Пахнет вкусно. Речку перешли. Будешь смотреть речку? А, под асфальт. О, горы. Здесь маленькие елки в сугробах крепко спят. Баюкает их ветер и кутает их снег.
Вон какие маленькие. Маленькие красавицы. Здесь посмотреть. Жень! Я заблудилась. Ну, тут дорога рядом. Красиво, да? Как вам? Ой, куда идти-то? Куда идти-то? Дебри, дебри, дебри. Вышли на трассу. Ну-ка, туда посмотреть. Вышли на дорогу, а здесь ручей под дорогу течет. Машины проносятся со свистом. Бобров много. Заприметили. Смотри, собаки опять спускаются к воде. Мы по следам собак шли. Наверное, какие-то одичавшие. Где здесь река выходит? О, а здесь воды меньше. Видишь, как они спустились? Вот следы собачьи. Спрыгнули. И какая-то у них цель. Туда, на большую реку пошли. Ни зайцев, никого. Ни русаков, ни беляков, ни тумаков. Ничего не видно. Нету зверюшек. Сейчас уже 5 часов. Здесь тоже вода. Ручей. Все реки, все ручьи бегут в реки. Жарчит. И вон туда. Снег чисто-чисто, вот только собачьи следы. Какие-то 2 собаки. И мы всю прогулку по этим следам прошли. Чего они тут бегали? Вон, видите? Люди не ходили тут. Все, теперь я вышла и вон в сторону деревни. Вот туда далеко пойду.